Друзья, всем привет! Сегодняшнее видео будет посвящено поездке на остров, так как мы поехали проведать наши host family в городок Уоликум-Бич, что в час-полтора езды на север от Нанайма. А мы сейчас живем в Сюрей, и нас эта поездка заняла 4 часа, чтобы добраться до нашего места назначения. Я прикреплю карту, чтобы вам было нагляднее, где мы вот справа. А мы поехали туда налево наверх. И мы поехали 40 минут на машине, 2 часа на пароме и еще час с копейкой на машине по острову. Уоликум-Бич. Мы выбрали этот городок, не мы выбрали, а я там начала работу. И мы там нашли host family, и мы там прожили 2 месяца с этой семьей. И сегодня в нашем видео будет поездка по канадской дороге, по самому городку. Я вам покатаю по улицам, покатаю. Вы посмотрите 2 пляжа шикарных, где мы купались, отдыхали, просто расслаблялись. И также вы увидите настоящий канадский дом снаружи и изнутри. Всем приятного просмотра, поехали! Вот мы подъезжаем, нас встречает шикарная красивая клумба, и весь городок, он вот такой весь зеленый, красивый, ухоженный, вот такие вот большие траки ездят, в каждой семье есть как минимум один такой трак, потому что есть как бы мужчины или работают, или перевозят, в общем у всех есть такие траки, вы сегодня встретите не такую большую машину. Вот такое вот все зелененькое, ухожененькое, газончики. Просто как бы реально не веришь своим глазам, как бы это красиво, но камера все это как бы красоты не передает на самом деле. Городок очень маленький, там 2 центральные улицы и все, 1 магазин, библиотека и все, и на этом все закончилось. И вот я ездила на велосипеде минут 40, ну не 40, наверное, минут 20, таким быстреньким шагом на велосипеде, чтобы ехать мне на работу. Жили мы глубоко в лесу, и я так каждый день ездила на работу. Можете наблюдать, на улице почти нету людей, все на машинах, даже местные как бы передвигаются на машинах в очень маленьком городке. Вот это вот местный супермаркет, мы куда ездили скупляться. А вот там чуть дальше я работала, была моя аптека. Такая лесная дорога, и люди живут по обе стороны этой дороги, там глубоко в лесу домики, у кого побольше площадь, у кого поменьше площадь. Вот мне удалось заснять местного орла или орлана, или не знаю кого. В общем, он черный, а хвост белый. Настоящий дикий птах.
Видите, такие заборчики чисто символические, чтобы отделять территорию, как бы люди не заграждаются, не прячутся ни от кого, все на видном месте, все как бы видно, большие территории в лесу. Тут, конечно, зимой было холодно и сыро, когда сезон дождей было, а летом тут, конечно, прохладно и свежо и отлично. Также мы решили поехать на прогулочку в лес. Тут недалеко есть озеро, и нас туда решили свозить.
Вот такие вот трейлы в лесу, специальные пешеходные дорожки, чтобы можно было походить, ни на кого не наступить, никому не мешать, потому что лес очень древний, очень старый, тут деревья очень большие и высокие. Чтобы вы могли насладиться пейзажем и обстановкой, вот такие вот специальные пешеходные зоны. Тут много старых поваленных деревьев, прям с корнями, все в мху, в папоротниках. Вот прям кто смотрел «Сумерки», точно вспомнит эти пейзажи, ну, как будто бы это не какая-нибудь бутафория, это реально вот такие вот старые древние леса. Можете насладиться журчанием речушки, такой небольшой ручеечек. И на этом мы тут погуляли и поехали домой обратно. Ну что, вот это вот дом, в котором мы жили. Большой газон зеленый, как ковер. Марсель за ним ухаживает и всегда стрижет, блюдит, чтобы ни один цветочек не рос, чтобы было идеальное зеленое покрытие. У них вон лодка есть, мы на ней тоже летом катались, рыбу ловили. То есть деревья тоже старые, могучие, высокие. Тут много белок, и лоси заходили в гости, и ракуны заходили, в общем, только глаз да глаз. Тут тоже такая отдыхательная зона есть, камин с трубой. Все канадские дома частные обязаны иметь камин внутри, и все они греются зимой камином. Вот такая у них беседка красивая, наружная. Тут можно просто сидеть, можно устраивать такие вечеринки, компашки. Также есть там в лесу небольшая зона, там они костры палят, просто посидеть, попить пивка, поговорить, поотдыхать компашкой в лесу. И вот такой маленький парничок, занимается садоводством, свободное от работы время. Вот наши сидят на заднем дворе, отдыхают на качелях. Вот такой вот домик. Вот мы внутри. Это такое совмещенная столовая, кухня. Все из дерева, все такое добротное, на века. Винтовая лестница на второй этаж, там у них спальни. Вот камин, как я говорила. И вот такая зона для сидения, для отдыха.
Вот такой небольшой домик, в котором мы жили. Вот такую маленькую птичку я вам засняла. Это колибри. Она к нам прилетала. Мы ее поили сахарным сиропом. Еле кто-то поймала ее. Она такая юркая, шустрая. Ее называют honey bird. Ну что, а теперь поехали покатаемся по городу и заодно посмотрим на пляжи. Вы можете видеть, как тут все более в центре, все такое все охайненькое, все обстриженное, газончики, деревья, лужайки, в общем, все такое прям вылизанное. Тут вот есть поле для гольфа, и пенсионеры играют в гольф с утра пораньше. Хотела бы я себе такую старость играть в гольф. Вот идеально зеленый ковер. Вон уже вдалеке виднеется океан. Очень много на домах канадских флагов, все большие патриоты. И я тоже замечала много украинских флагов. Дальше увидите по дороге тоже их. Уже потеклело, порой ходили на пляж погреться. Вот такие вот бусики для путешествий популярные. Дом на колесах. Сел и поехал куда захотел. Вот пляж. Это был, наверное, уже прилив потихонечку начинается. Все вот это вот даже по камни обычно заполнено водой. Тут вот такие деревья валяются, тут на них сидят или плавают. Когда вода подходит, они тоже как бы плавают. Это вот тина виднеется. Вон вдалеке всякие домики, пансионаты, можно тоже арендовать, приехать отдохнуть. И все, океан, горы и лес, красота.
Теперь мы едем на другой пляж, немножко находится дальше. Мне там нравится больше, там как-то более живописнее и лучше природа, мне кажется, там вообще горы и все, и тишина. Я надеюсь, пока вы смотрите это видео, всю эту поездку, вы теперь понимаете, почему ее называют Beautiful British Columbia. Потому что она вся зеленая, вся в цветах, как бы ни одна больше провинция в Канаде не такая красивая, как Британская Колумбия. И мы выбрали именно эту провинцию, потому что здесь тепло, как бы теплее, чем везде. Вот второй пляж, он называется Eagle Crest. Тут уже людей побольше будет. Тут все ходят, с собачками гуляют. Он намного длиннее по протяженности. Тут сразу дома на берегу. Пляж такой смешанный, тоже камни, песок, но песок не желтый, но такой больше грязно-серый. И песок нагревается очень сильно, и когда идет прилив, постепенно водичка тоже прогревается постепенно и очень теплая. И как видите, заход не глубокий, постепенно мелкий. То есть вы заходите вглубь океана очень далеко, при этом вам может быть по пояс, не больше.
Вот так мы провели 2 дня в Уоликум-Бич. Теперь едем домой. Это дорога, по которой муж ездил на работу в супермаркет, где он работал. Как вы видите, трасса, шоссе. Он ездил на велосипеде. То есть вы теперь понимаете, как тяжело в машине в Канаде без машины. То есть расстояния очень длинные, далекие, то есть автобусов нету. И все реально зависит от машины. Вот такие вот есть пятачки, где много-много всяких магазинов, супермаркетов. И там можно скупиться не только продуктами, там всякая бывает и техника, и для сада, огорода, и еще там всякая мелочь, еще покушать и потусить. В общем, вот такие вот торговые площади тут распространено. А не так, как у нас, напичкано на каждом углу одинаковых магазинчиков. То есть все ходят, скупляются на неделю и все. Вот так вот мы провели 2 дня на острове и обратно едем домой. Это мы уже приехали обратно на паром. Там есть небольшой аэропорт, летают такие маленькие самолетики на Ванкувер. Это уже полоса ждет на посадку на паром. Уже такая длинная очередь и много машин. Там вдали какой-то завод дымится, виднеется. Также острова, там тоже люди живут, там мелкие домики. И вот едет уже наш паром за нами. Он, кажется, такой небольшой, но едет он быстро и такой очень вместительный. Спасибо, что были со мной до конца. Надеюсь, вам понравилось это видео. Всем пока!